Откуда я взялся? Ни я не помню, ни мои родные. Нашла меня мать под кустом ракиты с березовой свистулькой в руках. Старики говорят, что оставили меня там скоморохи. Ну, музыка, ну, чародей. Так я рос. Свистульку сменил на дудочку, дудочку на скрипочку, и ни одно веселье без меня не обходилось. Большая сила дана тебе, хлопец, и всю ты ее пока не знаешь. А я вот что скажу. Когда сложишь ты свою лучшую напевку, расцветет чудо-папоротник, сорвешь ты его, и все тайны земные узнаешь. Так себя и отыщешь. Так я стал странствовать, себя искать. Шел я как-то лесом, время к ночи, луна в полнеба, а я все ночлега никак не найду. Вдруг это и есть моя лучшая напевка. И огонек впереди затеплился. Да только не на папоротный цвет я вышел, а к сторожке лесника. Там ништяк не росте на турецких полях. Далее мой путь лежал через Браславль. Ох, и озеристый же край. Подошли ко мне добрые люди, в пояс поклонились, попросили на свадьбе сыграть. У знатного пана дочь замуж выходит. Так оказался я на дне. У водяного хозяина в гостях. А там и впрямь свадьба. Старший из русалок замуж выходит. Что ж, уговор есть уговор. Взялся играть, не плаша.
Отгуляли мы свадьбу. Попросился я назад, к людям. Жаль было водяному отпускать меня. Да только слово свое сдержал. Неужто сложилась моя лучшая напевка? Да нет. Не к папоротцу цвету я выплыл, а к костерку рыбака. Очень я ему тогда обрадовался. Будто целый век под водой провел. Долго я ходил или коротко, совсем было решил уже в родные края подаваться. Только встречает меня как-то на краю села бричка. В бричке хлопцы. Подыграй, говорят, на гулянке, с оплатой не обидим. Почему не сыграть добрым людям? Привезла меня бричка к панскому дому. В палатах нарядных народу. Заиграл я им, они и давай плясать. Да все по-модному, по-городскому. Стояла посреди залы чаша с каким-то зельем. Паны и паненки то и дело к этой чаше подходили, зелье зачерпывали, да глаза себе протирали. Что, думаю, за диво? Не иначе, как варево это, чудотворное. Это шабаш. Выручай, моя скрипочка, пляши, смычок. Помогайте, святые угоднички, иначе век мне больше солнышка не увидать. Вышел я на порог, все равно как заново родился. Гляжу, впереди сияет что-то. Да все ярче, все шибче. Так и идем мы по жизни вслед за солнышком. Где останавливаемся, там люди радуются, песни мои поют. И огоньков ясных на пути, ой, как много. А мне радостно. Знаю, что лучшая моя напевка еще впереди.